Короче, снял я этот кулер. Сейчас, одну минуточку. Вот тут есть эти направляки, думал, они заклепаны, ну, типа заплавлены. Вот вторая. Нет, он просто сидит, корпус на них плотненько. Короче, пока я его подковырнул и, так сказать, вытащил, он весь разобрался по ходу. Вот он рассыпался. Ну, вроде все запчасти на месте. Единственное, что корпус усох, уже старенький. Вот тут язычки по бокам тоже фиксирующие поотламывались. Ну, это, видимо, раньше уже. Вот. Вот сама крыльчатка, она тоже выскочила довольно легко. И, как видно, на ней, бля... Сейчас фокусирую. Елки-палки. Так, не хочет телефон фокусировать. Вот, очень много пыли. Очень много пыли. Я думаю, это и было причиной этого всего жужжания. Сейчас мы это все дело почистим, поставим на место и проверим.